Фармакологическое действие. Антибактериальный препарат из группы макролидов. В терапевтических концентрациях, как правило, оказывает бактериостатическое действие, замедляя рост и размножение бактерий. При создании в очаге воспаления высоких концентраций оказывает бактерицидный эффект. Показания. Инфекционно-воспалительные заболевания, вызванные чувствительным препаратом микроорганизмами. Инфекции верхних дыхательных путей и лор-органов, тонзиллит, фарингит, пародонтозилит, ларингит, средний отит, синусит, дифтерия, скарлатина. Инфекции нижних дыхательных путей, острый бронхит, обострение хронического бронхита, небольничная пневмония, в том числе вызванная атипичными возбудителями, коклюш, ститокоз. Инфекции в стоматологии, гингивит, перикоронит, периодонтит, альвеолит, альвеолярный абсцесс. Инфекции в офтальмологии, блефорит, дакриоцистит. Инфекция кожных покровов и мягких тканей, фолликулит, фурункул, фурункулез, абсцесс, сибирская язва, рожа, акне, лимфангит, лимфоденит, флегмона, панориций, раневые, в том числе послеоперационные и ожоговые инфекции. Инфекции мочеполовой системы, уретрит, цервицит, эпидидимит, простатит, вызванные хламидиями или микоплазмами, гонорея, сифилис, венерическая лимфогранулема, заболевания желудочно-кишечного тракта, язвенная болезнь желудка и двенадцатиперстной кишки, хронический гастрит и другие. Противопоказания. Гиперчувствительность к жизамицину и другим компонентам препарата. Гиперчувствительность к другим макролидам. Тяжелое нарушение функции печени. Дети с массой тела менее 10 кг. Применение при беременности и кормлении грудью. Разрешено применение при беременности и в период грудного вскармливания. После врачебной оценки пользы-риска. Европейское отделение ВОЗ рекомендует при лечении хламидийной инфекции у беременных женщин. Способ применения и доза. Рекомендуемая суточная дозировка для взрослых и подростков в возрасте старше 14 лет составляет от 1 до 2 грамм вильпрофена. Стандартная доза 500 мг 3 раза в сутки. Суточная доза должна быть разделена на 2-3 приема. В случае необходимости доза может быть увеличена до 3 грамм в сутки. Обычно продолжительность лечения определяется врачом, составляя от 5 до 21 дня, в зависимости от характера и тяжести инфекции. В соответствии с рекомендациями ВОЗ, длительность лечения стрептококкового тонзиллита должна составлять не менее 10 дней. В случае обыкновенных и шаровидных угрей рекомендуется назначать препарат в дозе 500 мг 2 раза в день в течение первых 2-4 недель. Далее 500 мг 1 раз в день в качестве поддерживающего лечения в течение 8 недель. Особые указания. В случае стойкой тяжелой диареи следует иметь в виду возможность развития на фоне джазамицина, опасного для жизни, псевдомембранозного колита. У больных с почечной недостаточностью лечение следует проводить с учетом результатов соответствующих лабораторных тестов. Определение клиренса эндогенного креатинина. Следует учитывать возможность перекрестной устойчивости к различным антибиотикам из группы макролидов. Микроорганизмы, устойчивые к лечению родственными по химической структуре антибиотиками, могут также быть резистентны к джазамицину. Не отмечено влияние препарата на способность управлять транспортными средствами и работать с механизмами. Побочные действия. Со стороны желудочно-кишечного тракта. Дискомфорт в желудке, тошнота. Дискомфорт в животе, рвота, диарея. Стоматит, запор, снижение аппетита. Псевдомембранозный колит. Реакция гиперчувствительности. Редко крапивница, отек квинки и анафилактоидная реакция. Булезный дерматит, многоформная эксудативная эритема, в том числе синдром Стивенса-Джонсона. Условия хранения. В защищенном от света месте, при температуре не выше 25 градусов.